что? Такой, ну и что? Такой, я пробежался. Короче, я один раз пробежался, меня, короче, не нашли. На-на. На-на. Ух ты, видел, я аж перелетел. Ты видел, это было реально жестко. Что я? А теперь не я. А теперь меня никто не тронет, пока не залезут, пока не долезут. А я могу спрыгнуть и дойти до другой. Ладно. Тролло. Ло. Блин, я показал, что это и сушитель здесь. На-на-на-на-на-на-на-на. Читер. Блин, я потато. Черт. Если я его догоню, то я по-любому не выиграю. И я его так не догоню. Да ну что ты делаешь? Выходи. Уже выходи. Выш. Лобби один. Лобби один. Я зашел и... Все, давай. Заходи, да. Space, это самая прикольная карта. Скажи, Space. А у меня там... Я тоже. На аркадных играх везде паркур такой же. Ребята, давайте без читов. Плиз. Нет, будем. Я реально могу включить читы. Но я не хочу. Я не хочу, потому что ты умрешь от меня. Я просто буду стоять, а ты меня трогать. Быстрее, иначе я буду всех троллить. Это я тебя. Я. Понял? Ты видал? Ты видел, что я написал? Нормально. Ну, нормально. Сосай мой хуй еще. Короче, ты... Это в рифме. Ты школьник. Ага. Он написал. Соса мой хуй комик. Ты школьник. Он нарисовал как пенис. Он как нарисовал пенис. Сразу вперед. Вперед сразу. И где-то мостик и прыгаем на эти фигни. Ну ты понял. Сам где-то вот эти... Читер. Бам. Тут есть читеры. Еще тот. Тот еще читер есть. Тут есть... Я, короче, играл почти. Все читеры были. Представляешь? Ага. Все скачивают читы, играют на 1.8. А потом... Ха-ха. Чел. Короче, я сейчас чуваку отдам. Иди сюда, мой. На! Блин, я умер. Что за... Так, блин. Зачем я вылез? Что я вылез? Короче, тут были я за тобой. Я сейчас включу на 5. Допрыгнул с первого раза. А я к тебе поднимаюсь. А я читер. Короче, у меня есть такой чит, где-то можно летать. Именно без креатива. Представляешь, я могу его просто включить. Меня никто не тронет, я взлетаю, исключаю киллауру, а я возле тебя. Ты на самом верху.
Я тебя трахаю. О, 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 о. Все. Я улетел, пока. И опять я прилетел на писюн. Где там вы возрождаетесь, только выше. Я не хотел тебе говорить. Ну. Короче, чувак внизу, а ты где? В пизде, да? Я угадал? Да, смешно. Уи, я упал. И когда будет 8 человек. Уи, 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 уи. Я уже делаю второй круг, и пока я должен сделать 5 кругов, потом вы должны заспавниться. Это уже 3, нет, 8 кругов, 5, 6, 7 и 8. Да, еще должен с вами бегать. Я должен с вами бегать. Я уже приготовился. Мама, я невидимый, я невидимка. Я иду сразу назад. Уи, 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 уи. Включай 5. А, вон ты бегаешь возле спавна. А потом убегаешь где возле дыры вот этой. Где-то вот эти. А потом тебя дают и... Бу-бу-бу-бу! Выходи. Я вышел. На лобби 1. Нет, я не умею рисовать. Ну окей, сейчас лобби 1 и сразу заходи. А нет, ты не сможешь. Я, короче, блин, ты ко мне зашел, а я вышел. Да, я зашел. Ты... А я вышел. Да, я вышел. Нет, я не вышел из-за лента. Короче, я вылезаю. А какая? Я знаю. 44. Все, зашел. Ай, я ж пукну. Ты зашел? А сейчас позырю. Да, ты зашел, все. А? Тут было... Бу! Ха-ха-ха-ха-ха. Блин, я упал! Нет! Я должен быстрее пукнуть! Быстрее! Я должен еще быстрее! 4, 3... Мороженое. Гроб? Что у меня полностью не прогрузилась карта. А теперь полностью. Да зачем мне эти... Гриб я нарисую. Знаешь как? Очень легко. Очень легкий гриб. Сейчас ты увидишь мой мастер-класс. Блин, я не могу... О, на коне. А показать через вебку, что я рисую? Вот здесь. Нормально. Какая ГГ? Это писюн. Короче, я не хочу в этот будет батл. Я тебе... блин, у тебя есть